Всем добрый день, вы смотрите YouTube-канал 7 на 7. Меня зовут Максим Поляков, и сегодня я говорю с исполнительным директором фонда «Русь сидящая» Ольгой Романовой. Ольга, привет. Привет. Я не знаю, когда наш разговор будет опубликован на Ютубе, сегодня или, возможно, завтра. Вот 12 июня сразу несколько независимых медиа устраивают большой телемарафон, если можно назвать теле, в поддержку российских политзаключенных и их семей. Поэтому первая часть вопросов связана с политзеками в России. Скажи, кто сегодня попадает в список политических? Это такая, если точная формулировка, или вообще это зонд, куда может попасть любой желающий, в кавычках, да, не желающий, конечно же, от пикета до лайка в соцсетях? Нет, здесь недостаточно выразить желание. Вообще считается, что организация, собственно, Мириа, правозащитный центр, занимается изучением дел, и это довольно долгий процесс. Это довольно долгий процесс, когда выдается, ну, ничего не выдается. Это не медаль, не диплом, а заключенный признается политическим, преследование признается политически мотивированным. Есть организация УВД-Инфо, но УВД-Инфо, давайте скажем прямо, да, это родственник мемориала, это родственная организация, у них, в общем-то, общие родители, и эта организация тоже занимается тем, что изучает дела и называет заключенного или преследованного человека преследуемого по политическим мотивам. У них гораздо более мягкие требования, но это не потому, что одна организация жесткая, а другая рука не знает, что делает вторая. Дело в том, что ВДНФ – это скорая помощь. Это вот мгновенное. Вообще все правозащитники, если присмотреться к нам повнимательнее, у нас у всех своя специализация. Вот когда человека арестовывают, вступает ОВД-инфо обычно. Это вот сразу, сразу, сразу. Мемориал эта организация такая постепенная. Она скорее и о памяти, она и о теперешней помощи. Например, Русь сидящая занимается, что называется, загробной жизнью. Мы занимаемся совсем загробной жизнью, то когда человек уже осудили в основном, да, уже зона идет. То есть мы специалисты по уголовно-исполнительному кодексу, вот по этому, по которому нет очень мало юристов, нет адвокатов и так далее, и так далее. То есть мы все специализированные, поэтому вот скорая помощь, когда нужно сказать о человеке, что вот он провел пикет и арестован, он арестован по политическим мотивам, у него нарушена там свобода слова, свобода собрания, свобода там, выражения там, и так далее, и так далее. Вот это вот УВД-инфо. Нет такого какого-то единого органа, который бы. Но вот сейчас и Мемориал, и УВД-инфо заявили, что в России больше 3000 политзаключенных, они объединили свои базы, свои усилия, хотя бы потому, что, ну, понятно, если человек арестован, задержан за пикет, за митинг, не надо дожидаться его осуждения. То есть, ну, понятно, что это по политическим мотивам. Другое дело, когда человек, например, я не знаю, поджег военкомат. Он поджег военкомат, потому что мошенники так сказали, или он поджег военкомат, потому что он против войны. Да, тут, например, надо разбираться. А, Нельзя не хотеть быть политзаключенным по очень и очень простой причине. Вот смотрите, можно просить не называть себя политзаключенным, это пожалуйста, это сколько угодно. Это касается тогда тебя и меня. Мы не называем Иванова Ивана Ивановича политзаключенным по его просьбе, хотя его дело политически мотивировано. Но Иванов Иван Иванович будет в списке политзаключенным, если для этого все основания. Собственно, почему? Почему Иванов Иван Иванович не может написать письмо ни тебе, ни мне, ни в мемориал и сказать, пожалуйста, исключите меня из списка политзаключенных? Потому что это не желание, это вообще не о человеке, это о стране. Это о стране, о власти, о ситуации и о правах заключенных. Потому что мы предполагаем все, что Иванов Иван Иванович просит себя вычеркнуть из списка политзаключенных, потому что на него оказывается давление. Например, его пытают. Или, например, говорят, что если ты добьешься того, что ты не политический, тогда мы тебя отпустим. Но в таком случае эти методы будут приниматься ко всем политзаключенным. Мы этим самым увеличиваем давление. Мы этим увеличиваем пытки. Поэтому это невозможно.
Вот, собственно, можно довольно долго говорить. Например, я вчера вернулась из Праги, где я была в суде по депортации. А, Пытались депортировать человека, ну, то есть, ну, нет, не депортировать, потому что сейчас еще отношения между Чехией и Россией такие, что Чехия не выдает. Но, например, в прошлом году выдал Кипр человека, которого преследовали по политическим мотивам. При этом были претензии экономические. Но давайте вспомним, что изначально дело Алексея Навального развивалось по 159 статье. Это типичная экономическая статья, мошенничество, обвиняли именно в этом, например. Поэтому помимо дел сугубо политических, которые все понятно, есть еще и дела, которые, может быть, связаны, например, 228, народная статья, наркотики. Это, скорее всего, а, преследование очень часто ЛГБТК+. Пока не вступили в силу законы, которые вот уже 2 года как готовятся, пока мы не видим больших широких процессов, мы видим там дело книгоиздателей, но пока, слава богу, по статье, по этой осуждено, ну, то есть преследуются не так, чтобы много людей. До этого выдавливали по 228. А, Бывают и совсем неприятные вещи, например, педофилия. Да? То есть каждый раз надо очень, очень серьезно разбираться. Это все требует очень хорошей юридической подготовки и ознакомления с делом, конечно. Но мы можем говорить о том, что бывают чисто политические мотивы преследования заключенных, преследования граждан, и бывают политически мотивированные. Это бывает часто экономика, бывает, на самом деле, все, что угодно. Все, что угодно. Бывает экономика, бывает наркотики. Самое простое просто. Да, здесь важно напомнить, что Минюст обратился в суд, и суд ликвидировал общество «Мемориал» правозащитную, да, структуру «Мемориал», но некоторые программы, они продолжили свою работу, например, поддержка политзеков «Мемориал», он так называется, вы можете найти телеграм-канал с таким названием, и там они освещают как раз все эти проблемы, рассказывают о судьбах людей, которые оказались в российской тюрьме по политическим мотивам, и ведут этот список. Там есть определенные критерии, по которым именно мемориал, да, называет людей политзаключенными. Вопрос у меня такой. Кажется, что раньше репрессии касались громких фигур. Политиков, правозащитников, активистов иногда, журналистов. А теперь у меня есть ощущение, что за слова очень много судят. Теперь могут там любого студента, условно говоря, осудить за мем. Скажи мне, по твоему мнению, власть сейчас, в 25 году, она перешла от точечных репрессий к, ну, более, не то что массовым, да, а вот к более таким выборочным по группам людей? Да, конечно, это идет по группам людей, по группам того, что не нравится, вот как ЛГБТК+, да, или АУЕ. АУЕ сейчас тоже очень сильно, да, понятно, что это не политические вещи, но тем не менее это к праву не имеет никакого отношения. Усиленно жрут своих, причем очень внимательно смотрят. Вот мы с тобой говорили о политзаключенных, о мемориале. Я думаю, что эта история достаточно мало известна, но тем не менее. В дело мемориала, мемориал был на метро Маяковская в центре Москвы. Собственно, я почему это говорю? Потому что это территория следственного отдела СО и СУ-СК Тверское по Москве, Тверское. И вот этот вот СО и СУ-СК возглавлял следователь по фамилии Губин. И он несколько раз просто отказывался и делал все для того, чтобы не возбуждать дело против Олега Орлова. Ну, в итоге мы знаем, что все равно дело было возбуждено, его осудили, тоже не с первого раза. Но просто следователь Губин сейчас мой пациент в бегах. То есть, ну вот, за это. Такие случаи тоже сплошь и рядом, сплошь и рядом. Простите, а студенты-троцкисты из Питера? Если, Я скопаюсь в этом деле, думаю, господи, почему троцкисты? Что вам сделали троцкисты? Ну ладно, мы привыкли к питерским анархистам, суровые питерские анархисты. Обожаю.
Группа имени Петра Алексеева такая была боевая, она все время срывала питерские экономические форумы международные, да, замечательная совершенно группа. Но троцкисты-то, господи, это кружок вязания, потому что троцкисты против Сталина были, а Сталин сейчас наше все. Здесь я еще две группы выделю. Первая — это свидетели Иеговы. Там несколько десятков человек сидят в тюрьме. Я уж не знаю, может быть, уже за сотню перевалила эта цифра. И крымские татары. Крымские татары, которые выступили против аннексии Крыма, и с 2014 года началось планомерное и масштабное давление и уголовные дела против лидеров этой организации, ну и просто против простых людей, которые между собой обсуждали, как им дальше жить в оккупированном Крыму. Вот, это еще И крымские татары, и свидетели Иеговы, их не десятки, их сотни. уже сотни. Значит, нет, сотни были с самого начала, еще в вегетарианские времена, вот в 17-й год, когда в 17-м году признали свидетели Иеговы экстремистской организацией, вот тогда сразу пошли аресты, и тогда, когда в списке политзаключенных мемориала было 500 человек, до войны, задолго до войны, 300 это были свидетели Иеговы и Хизбут Тахрир. Хизбут Тахрир – это крымские татары. Да. Скажи мне, пожалуйста, сейчас получается условный срок или штраф? Это воспринимается как большое везение. Я все время вспоминаю суд над журналисткой Светланой Прокопьевой из Пскова, которую судили за высказывание своего личного мнения, да, в эфире «Эхо Москвы» в Пскове. Ей дали штраф, и я помню, как очень многие люди, которые приехали на это судебное заседание, они в итоге после него праздновали это как победу. Насколько ужесточилась судебная практика за последние 3 года, что после начала полномасштабного вторжения по как раз этим политическим делам. То есть теперь на это рассчитывать практически нельзя, на условный срок или штраф. Ну, вообще условный срок или штраф. Я наблюдаю несколько судей, наблюдаю. Одна из них в Якутии, у меня любимица. Я даже не буду ее фамилию произносить вслух. А, которая тормозит, которая даже отказывает в суде, закрывает дела, она не оправдывает, она просто ну, скрывает дела за отсутствием событий преступления, да, там, ну, это не совсем оправдание, да, журналистов в том числе, ну или штрафы, да, вот это вот все. Судьи иногда, и фиг их похвалишь, но по большому счету, смотри, что случилось, вот, например, что мы видим за последний год, даже за последние, наверное, месяцев 9-10. Больше чем 100 политзаключенным увеличили сроки в момент отсидки. Или переквалифицировали статьи на более тяжкие. Или заменили условное наказание на реальное. Или просто новое А, уголовное дело появляется. Якобы беседовал с да, Акаменко, сказал, что-то не да, то, да, да. доказательства этому нету, пожалуйста, Ну, новый простите. срок. А две женщины, одна Зарема Мусаева и вторая Мария Пономаренко, они что-то обе не сговаривались, одна в Алтайском крае, другая в Чечне, напали на сотрудников СИН зачем-то, да, и получили дополнительные сроки. Что Мария Пономаренко, что Зарема Мусаева, да, ну, они точно этого не делали. Это просто, ну, другие люди, да. Хотя вот есть свидетели, доказательства, пожалуйста, пожалуйста. Да, клепаются сроки. Потом в связи с войной мы видим сроки украинцам и военнопленным, которых обвиняют в совершении преступлений, хотя это присяга, да, и цивильных заручников, которым вот дают от 20. Ну, слушайте, сегодня художница московская Екатерина Измайлова получила 20 лет. 20 лет. И этот срок уже, ну, такой, ну, да, ну, вот 20 лет. Студент с ДЦП получил 12 лет строгого режима на прошлой неделе за 2 доната, даже не ВСУ, а приятелю в Украине по 1500 рублей. 12 лет ДЦП. Правая рука не работает, правая нога не работает. Причем это тот же судья, ровно тот же, который Никиту Журавелю дал 16, по-моему, лет за измену родине. Никита же начал не так совсем, да. Там был только Коран, а потом вдруг раз, вот вам и измена родине. Ровно тот же судья.
Специализируется на юношах, прости господи. Дарья Трепова, ну да, был признан террористический акт во татарский. Но вообще-то до Дарьи Треповой женщинам не давали больше 25 лет, значит, больше 23 не давали. Потому что считается, что, ну, то есть не считается, а совершенно точно у нас все-таки в России нет строгих условий содержания для женщин, и нет пожизненного заключения для женщин. И считается, что вот до 25 это пожизненно для женщин. Даже 27. Это вот сейчас очень сильно ужесточилось правоприменение, очень серьезно. Еще один, как мне кажется, очень важный вопрос. Вот если мы отмотаем пленку на лет 20 назад, 10 назад и лет даже 5 назад, то мы видели, что общественные кампании в защиту людей, которых судят по политическим мотивам, телемарафоны или огласка, она очень часто помогала этим людям, скажем так, получить меньшее наказание, чем требовала прокуратура. Сейчас я слышу два дискурса. Одни говорят, да, нужно продолжать делать это, нужно продолжать рассказывать про политзеков, привлекать внимание. Другие говорят, что очень часто это мешает. Это очень злит силовиков, это злит сотрудников суда, поэтому не нужно этого делать. Иногда сами адвокаты, те адвокаты, которым мы доверяем, которые не по назначению, они обращаются к правозащитным организациям, к журналистам и говорят, пожалуйста, вот об этом пока не говорите, у нас есть своя линия защиты, и мы уверены в том, что не отсутствие огласки, да, отсутствие там какого-то внимания к кейсу, это поможет человеку избежать очень больших сроков. Как ты думаешь, в какой точке мы здесь находимся? Вот это же развилка. Нет, это не развилка, потому что это как каждый судебный процесс, каждое судебное дело, оно уникально. И мы не можем прописывать всем одинаковые таблетки. Это все-таки надо изучить все очень хорошо. Хороший адвокат, он абсолютно равен хорошему доктору, в том числе хорошему диагносту. Если он так говорит, хороший адвокат, значит, надо его слушать. А если адвокат не очень хороший, надо думать своей головой. Фраза «не зли судью», там, «не зли следователя», она смысла не имеет. Он и так на вас зол, и на самом деле ваш приговор написан задолго до вашего последнего слова. Задолго. Другое дело, что судебный процесс – это вообще, конечно, вещь, она, конечно, довольно несостязательная, но в ней очень много разного скрыто, чего мы не знаем. Поэтому хорошим адвокатам надо доверять и делать так, как они говорят, репутационно. Но дело в том, что в России 80 тысяч адвокатов, хороших 10. Вот, собственно, и все. Вот и все. Поэтому злить, не злить, публиковать, не публиковать, каждый раз надо принимать свое собственное взвешенное решение. Каждый раз. Я вот сейчас, например, очень злюсь на адвоката Никиты Журавеля, хотя он бывший, по крайней мере, правозащитный адвокат, потому что, ну не то, что он ничего не делает, там по делу уже ничего не сделать. Он не следит за ним. Он никак не... То есть вот Никита Журавель пропал месяц назад, а что с ним? Он не отвечает на письма и спрашивает адвоката, он говорит, а я не знаю, я ему не пишу. Может, что это, а может, что? Нет. Нет, это особое дело, ты особый адвокат, ты особый человек. Значит, ты должен был написать там письмо, запрос в ОФСИН. Ты адвокат. Ты не можешь этого сделать, Максим, и я не могу этого сделать. У нас нет с тобой статуса адвокатского. И я не мать Никиты Журавеля, да, и ты его не отец. А это исчерпывающий список людей, которые могут сделать запрос. Именно поэтому с адвоката большой спрос. Какого черта ты сидишь и не ищешь его? Ты денег ждешь? Нет, ты адвокат. Давай здесь Специальность напомним, адвоката. да, извини, давай напомним, что Никита Журавель – это молодой человек, который сжег Коран, ну или книгу, похожую на Коран. После этого его похитили. Он оказался в отделении полиции в Чечне. Там его избил сын Рамзана Кадырова. Ну и дальше все перешло в судебную плоскость. И вот, да, Никита Журавель непонятно сейчас где. Я тебя чуть поправлю. Значит, Никита Журавель, он уже был в СИЗО Чечни по решению лично Бастрыкина. Потому что есть уголовно-процессуальный кодекс, где написано, где, собственно, сидит человек, в отношении которого расследуется дело.
То есть по месту жительства или по месту совершения преступления. И то, и другое Волгоград. Чечня к этому не имеет никакого отношения. А кадыровцы, я хочу сказать слово кадыровцы, а не чеченцы, кадыровцы сказали, что мы его хотим перевоспитать. А нате вам, возьмите. А ОПК тебе, блин, кем написан, для кого он написан? Да, Как именно это? поэтому Звонок, я использовал слово фактически похитили. Они... да, звонок для учителя, Мгм. после чего его осудили, по-моему, 4 что ли, года, да, сейчас неважно совершенно, за оскорбление чувств верующих, после чего у него возбудили уголовное дело за измену родине. Ему прибавили срок, у него сейчас 16 лет в итоге. И судя по тому, что он пропал, и где-то его нет месяц, судя по всему, его этапировали, потому что его снова этапировали в Волгоград, где его осудили, теперь за измену родине. Судя по всему, его этапируют сейчас снова в Чечню, поэтому у него ни слуха, ни духу. Но вообще тревожно. Это правда. Я еще раз возвращаюсь к большому телемарафону, в котором принимают участие и журналисты «Дождя», и журналисты с YouTube-канала «Популярная политика», и «Breakfast Show». Там много-много проектов, которые уже не первый год, 12 июня, обращаются к людям, особенно тем, кто живет за пределами России, для того, чтобы собрать деньги для помощи семьям политзаключенных. И вот мой вопрос как раз связан с этим. Есть ли поддержка у членов семей политзаключенных, или, скажем так, система ломает их вместе с самим человеком, который оказался в тюрьме? Слушай, тоже все глубоко индивидуально. Глубоко индивидуально. Я общаюсь со многими родителями, например, политзаключенных. Так уж получается, что с родителями, потому что все моложе и моложе становятся политзаключенные. Ирина Турбина, мать Арсения Турбина, вообще какой-то совершенно светлейший человек, очень умный, эмпатичный и безумно любящий своего сына. И других родителей я просто не назову. Я так побаиваюсь на самом деле. Ну, сказать, что я общаюсь с родителями вот этого, а человек может из-за этого огрести, да. А Ирина Турбина, она ничего никого не боится, и Арсений большой молодец. С жены тоже, в общем, молодцы. Сейчас несколько поддерживаем таких семей в очень такой тяжелой ситуации, когда нужно посещение адвоката в скрытой тюрьме, потому что сейчас дают строгий режим, но первые несколько лет в скрытой тюрьме. Это тоже там тяжелые такие вещи. Поддерживают. Но очень часто дело начинается с того, что мать настучала на сына, отец сдал дочь, жена сдала мужа. И знаешь, я очень все чаще и чаще вижу в этих делах политических оговоры. Знаешь, есть у нас сейчас знаменитый телеграм-канал «Прошпандовцы». Я думаю, все его видели. Про, ну, в общем, про абьюз. Ну да, я надеюсь, там хороший модератор, и это не оговоры. Ну хорошо, это вот люди, которые уехали и как-то вот вращаются в своей среде со своими молодыми гормонами по-разному. А, а в России сейчас по-другому все. Сейчас там нет никаких корреспондентов, нет. Я вот последний раз видела дело в Перми, буквально вот на прошлой неделе. Девушка отказала мальчику, мальчик пошел, написал мне заявление, что она поддерживает нацистскую идеологию. Она в СИЗО. Ну вот так тоже бывает. Здесь лишь я добавлю, что поддержка политзаключенных и их семей — это, мне кажется, не разовая акция, нужно об этом помнить, и не раз в год. Именно еще раз я напоминаю, что есть телеграм-канал поддержка политзеков.мемориал, ссылку вы найдете в описании. Зайдите, там действительно очень важные истории рассказывают те, кто занимается этим проектом, и вы сможете, может быть, выбрать какого-то человека, которому вы хотите помочь. Я хочу спросить про... Ты знаешь, извини, просто Да. я сейчас просто себе Мгм. добавлю, знаешь, как бывает, а это всегда очень приятно. У меня буквально такое вчера было.
Я не буду говорить, какой политзаключенный, но это связано с войной в Украине, и он получил 26, по-моему, лет. И я разговаривала с его мамой, да, она там в депрессии, все такое, и она просила, чтобы мы передали ему книги. Я говорю, хорошо, мы передадим, а какие книги-то передать? На этом месте очень часто затык. И вдруг она выдает мне список томов, это, говорит, прислали волонтеры, просто вот эти волонтеры сейчас уехали, вот это вот то, вот это все, и список, то есть он не дочитал «Войну престолов», надо послать там «Игра больше, престолов». да-да-да, второй том плюс, не дочитал вот это, вот это, вот это, то есть мы подхватываем, и явно подхватываем на какое-то время, когда придут другие волонтеры и подхватят уже вот наш подхват. Это просто волна такая, да? И очень круто. Всегда в чатах поддержки политзаключенных есть люди, которые точно знают, что политзаключенный Иванов Иван Иванович ел сегодня на обед. То, что вот за этим следят, это волонтерская огромная деятельность. На самом деле фантастическая. Люди это делают бесплатно, люди это делают совершенно бессребреническим образом. Больше того, люди стараются, и я сейчас хочу распиарить, напомнить еще раз, что в ОВД-инфо есть совершенно чудесный проект, который называется «Весточка». Если вы хотите написать политзаключенному, но не знаете какому, кому бы написать, зайдите в эту самую весточку. И вполне возможно, что вам просто предложат рандомно, и предложат, скорее всего, тех, кому мало пишут. И именно поэтому я очень рекламирую весточку. Да, спасибо за это дополнение. Я хотел тебя спросить про политзаключенную, про Женю Беркович, режиссерка. Она получила большой срок, ну, там 6 лет, за оправдание терроризма вместе со Светланой Петричук, драматургом. Они поставили спектакль «Финист Ясный Сокол». Женя находится в Костромской колонии. Там ей, знаешь, у нее неприятность за неприятностью. Несколько дней назад стало известно, что ей запретили ставить спектакли и вообще каким-то образом принимать участие в театральной деятельности. А мы знаем, что во многих колониях есть театры, есть самодеятельность и так далее. Вот только работай в пошивочно-раскроечном цеху. Что ты знаешь про эту историю? Что об этом можно сказать? То есть получается, что Женя Беркович, можно сказать, спрогнозировать неприятности такие, да, вот ухудшение, сознательное ухудшение условий ее пребывания, вот это будет ее преследовать. Ну и плюс ко всему, я думаю, что здесь не последнюю роль сыграла, что называется, нанесли поддержку, мгм, причинили помощь. Да-да-да. Добро, причинили добро. Да, причинили. А, Зачем-то известный диссидент Александр Подробинник зачем-то начал сравнивать двух политзаключенных, сидящих в одной зоне, замечательную совершенно, замечательную Валерию Зотову, девушку из очень хорошего, абсолютно невинно осужденную, тоже получившую 6 лет из Рахатской области, Женю Беркович. Поднял вопрос, можно ли нельзя заниматься художественной самодеятельностью, начался стон и крик. Это тоже результат. Это тоже результат. Ну, теперь, я надеюсь, все довольны. Все стороны довольны. Женя Беркович не будет ставить спектакли. Вот ведь как хорошо. В СИН пошел, что называется, навстречу пожелания подробинника. Ну, прекрасно. А, Знаете, да, а, это, это даже не дискуссия. Слушайте, давным-давно все об этом писали, как ставили спектакли и в Магаданской зоне, и в Норильских лагерях, и Солженицын написал, что мечтали вообще люди участвовать в спектаклях. Да, Воркутинский драмтеатр. Ну, Воркутинский. знаменитый, да, он вообще начинался с этого, да, естественно. Норильский театр начинался с театра в зоне, Мгм. да, Георгий Жонов играл там в Норильском театре. Магаданский театр начинался оттуда. А в Магадане ставили и оперы, и все на свете.
То есть, на самом деле, конечно, спор был не стоил выеденного яйца, но сломано множество копий. Окей, ФСИН не даст Жене Беркович ставить никакие спектакли на зоне и никак не участвовать в художественной самодеятельности, хотя этот пункт участия в художественной самодеятельности такой вообще обычно обязательный, всех заставляют. А Женю будут заставлять не участвовать, потому что она режиссер. Но я думаю, что во ФСИН это негласное распоряжение, негласное, потому что действительно у них художественная самодеятельность просто с зуботычными навязывается. А, а, И это часть реабилитации. И, конечно, это сделано из-за того, чтобы как можно меньше привлекать внимание и к Жене Беркович, и к зоне. А зона, надо сказать, очень сложная. Я там была несколько раз. а, Такая на всех ветрах на берегу озера большого. И такая она довольно жесткая, неприятная. Хотя какие зоны бывают приятные. Но это как-то вот особо какая-то. Мордовские зоны женские, Ивановские зоны женские. И вот эта вот зона относится вот на моем счете, они как-то вот крайне неприятные. И для того, чтобы не шлялись, не ездили, не писали, не узнавали, не поддерживали, ну, в том числе поэтому. Знаете, Женя Беркович, у нее личная стратегия, которую я очень хорошо понимаю, она хочет спокойно сидеть в свой стул. Она хочет спокойно досидеть, чтобы не вскрывать себе живот, не выпускать кишки, не резать вены, не вылезать из там ШИЗО и так далее, и так далее. Ну, сохранить по максимуму себе здоровье и жизнь. Давайте бросим в нее камень, давайте побросаем, да? В чем проблема? Оль, Да, еще. ее здесь запретили. Ну, запретили, да. Давайте не будем за это бороться, потому что это, опять же, причинение добра. Оля, еще хочу тебя спросить про один очень громкий кейс. Мы все видели, как несколько дней назад в центре Москвы, около Ярославского вокзала, похитили человека, который, к слову, записывал очень странные, это я мягко говорю, ужасные, да, расчеловечивающие видео. Ну, такие призывы там звучали у него. Похитили кадыровцы, как мы понимаем. И тут начался большой вой, этого человека отпустили, задержали уже самих похитителей, но в итоге мы находимся в той точке, в которой человеку этому предъявили обвинение, и он находится в СИЗО, вот из-за тех видео, которые он записывал, а вот кадыровцев их отпустили под подписку о невыезде. Наверное, не первый, не последний раз и давно. Это уже никакой не симптом, а это уже давно правило в российской правовой, политической, судебной системе. Да? Кадыровцы, пожалуйста, мы будем их отпускать, и им все сойдет с рук. Ты как видишь эту ситуацию? Знаешь, есть такое слово «ресурс». Очень популярное слово «ресурс» в российских кругах, особенно административных. Какой у тебя ресурс? У тебя есть ресурс. А, и мне как-то понравилось выражение, я услышала тут дало тут. Говорит, я не в ресурсе, зато я в адеквате. Вот здесь люди не в адеквате, но в ресурсе. И мне очень понравилось, что ты говоришь именно кадыровцы, а не чеченцы, потому что а, мне очень нравится, когда, конечно, подчеркивается разница, и когда это делают сами чеченцы. Но ты знаешь, я вот часто наблюдаю еще и, например, извинения так, человека, которого зовут Лапти Аладдина, А, Аптелаудинов. Лапсе- Да, извините. Аптела Да, Удинов, да, да. да. Извинения перед священником, который Курбан Байрам, по-моему, оскорбил всех мусульман, ну, естественно, Русской Православной Церкви, и началась перепалка, и эти извинения тоже такие, потому что ты старый, а это чеченские традиции, поэтому я перед тобой извиняюсь, потому что ты старый, а так, по сути, ты не прав. Ну, в общем, конечно, священник тоже, по сути, не прав, но здесь, получается, здесь РПЦ победила, да,
А еще я вижу дело, вот свеженькое совсем, в Ставропольском крае. Там четверо парней. Дело было так. Они подошли к вечному огню. Один лузгал съемки и больше не делал ничего. Второй снял обувь и поставил к вечному огню. Третий включил на телефоне лезгинку, а четвертый все это снимал. Каждому дали по 2 года. Кроме того, кто лузгал съемки, он получил 1,5 реального срока. Не в ресурсе. Да? И мне кажется, это не кадыровцы и не чеченцы. Может быть, это были балкарцы, может быть, это были адыги, может быть, это были ингуши. Я не знаю, да, я не знаю. Но вот такой вот, я бы сказала, сейчас идет э, такой чемпионат ресурсов, вторая лига. Вторая лига, и кадыровцы из высшей лиги ушли. Иначе бы всего этого скандала не было, он разворачивался бы не так. И не было бы извинений Аптела Удинова перед священником РПЦ, который, конечно, наговорил очень нехорошо. Чеченская вот эта вот история, кадыровская история, перешла во вторую лигу со всей очевидностью, но пока во второй лиге они лидируют. Вот, собственно, пока вот все, что можно сказать про это. Если мы будем говорить про ресурсы, то мой ресурс, да и во многом твой ресурс, это еще раз и еще раз напоминать людям про историю политзаключенных, рассказывать о том, каким образом усложняют, это опять же я очень мягко говорю, усложняют жизнь этим людям в колониях, в СИЗО и во время судебных процессов. И напоминать людям, что этим людям нужна помощь, им семьям нужна помощь, и призывать людей помогать. Вот это наш ресурс с тобой. У нас есть площадки, и это и 7 на 7, и телеграм-каналы, и твой YouTube-канал. Собственно, этим мы занимаемся многие годы, и уж тем более последние 3,5 года после начала полномасштабного вторжения, мне кажется, с, там, не знаю, утроенной, да, удесятеренной силой. Ничего другого нам пока и не остается. Оль, спасибо тебе Не огромное за эту остается. беседу. Да, Спасибо. спасибо огромное. Прощаюсь. Спасибо, Максим. Пока.